Друзья, с выходом у Лоуренса модуля S3100 появилось очень много вопросов, связанных с возможностью одновременного подключения двух датчиков на эхолот или группу головных устройств. Вообще оно понятно. Рассмотрим пример. У рыболова имеется в наличии, скажем, HDS Live со стандартным для него датчиком 3 в 1, работающим на частоте 800 кГц. Чтобы увеличить мощность и эффективность системы, владелец докупает модуль S3100. Но выясняется, что у нового датчика отсутствует частота 800, к которой уже привык рыболов. И, конечно, хотелось бы иметь максимально широкий диапазон инструментов и частот. Да и чисто по-человечески жалко избавляться от старого датчика, который так славно служил. Конечно, будет неоспоримым плюсом, если система сможет поддерживать множественное подключение датчиков. Еще пример. Потребитель хочет одновременно обследовать дно на разных частотах, на мегагерце и на частоте, скажем, 455, чтобы за один проход на двух экранах увидеть абсолютно все нюансы рельефа дна. Да неважно по каким причинам. Вот просто хочется пользователю поработать с двумя датчиками одновременно. Он за это в конце концов свои кровные заплатил. В общем, пришлось озадачиться, как можно это реализовать. Начнем с синего разъема. В нашей стране никто не любит читать инструкции. Наверняка каждый из вас в порядке экспериментов подключал датчик 3 в 1 вот в этот синий разъем. К сожалению, в первом канале датчик не работает. А дело в том, что синий разъем предназначен для другого типа датчиков. Live Sight, по-русски живой взгляд. Как правило, используется в качестве форвард датчика. Но в нашей стране он практически не используется. С этим разобрались. Остается попробовать через разъем второго канала. Закрепили на трансоиспытательной лодке сразу 3 датчика. 3 в 1 с частотой 800, HD 3 в 1 и HD Fish Reveal. Пробуем параллельное использование в различных комбинациях. Тут следует обратить внимание на то, что на одном головном устройстве Лоуренс не позволяет вывести сразу 2 окна программы бокового сканирования от разных датчиков. Например, от сетевого и подключенного напрямую в канал 2. Или хотя бы как на реймаринах, которые позволяют использование сразу нескольких окон с работой одного датчика на разных частотах одновременно. Я лично пробовал на 9-м реймарин элементе и скажу я вам, это достаточно занятно. Ладно, соединяем по сети 2 головных устройства и первым делом пробуем настроить отображение 2 датчиков на базе эхолота HDS Live. На один выводим датчик с прямым подключением, на другое головное устройство выводим датчик, подключенный через блок S3100. И полный облом. С одной стороны, вроде как все работает. Мы хотя и с разных головных устройств, но наблюдаем сразу 2 датчика. С другой, на экранах изобилуют помехи. Любые рекомбинации частот не помогают. В настройках эхолота отсутствуют какие-либо фильтры, например, как это реализовано на эхолотах Garmin. Также пробовали задействовать датчики, размещенные в противоположных концах транса от маршевого мотора. Никаких улучшений это не дало. Экспериментировали с синим кабелем синхронизации пинга блока S3100. Но на кабеле питания эхолота HDS Live отсутствует жила синхронизации. Пробовали включить синхрожилы на землю, на плюс, на желтую жилу головного устройства. Никаких улучшений не последовало. В общем, как ни старался, вывести на экран сразу 2 датчика без помех через эхолоты Live или FS у меня не получилось. А теперь попробуем то же самое, но через эхолот HDS Pro. Шнур питания у эхолота HDS Pro такой же в точности, как у HDS Live. Помните желтый контакт для автоматического включения периферии? Так вот, в модели HDS Pro эта жила теперь имеет двойное назначение. По умолчанию это дата включения. Но если в настройках эхолота переключить на синхронизацию пинга, то становится контактом синхронизации. Но при этом перестает работать как дата включения. В этом случае включение питания периферии придется переключить на тумблер.
Соединяем синий провод кабеля блока S3100 с желтым проводом кабеля питания эхолота HDS Pro. Все, теперь помехи отсутствуют. Ко второму каналу я подключал датчик 3 в 1 старого образца с частотой 800, а также датчик HD и HD Fish Reveal. В любых комбинациях работает без помех или с минимальным их количеством. Кстати, обратите внимание, что кабель питания модуля S3100 используется такой же, как у эхолота Simrad Go. Правда, в Simrad синяя жила имеет совершенно другое назначение. Но это я так, к слову. Итак, что мы имеем на сегодняшний день с прошивкой 23.3? Если вы хотите подключить в систему сразу два датчика, то вам потребуется как минимум один эхолот HDS Pro и модуль S3100. А в случае с головными устройствами прошлого поколения не поможет и докупка блока S3100. Придется либо использовать один датчик, либо поочередное использование двух. Кстати, летом во время съемки тестов эхолотов Garmin для сравнения мы наблюдали за поведением и эхолота Lowrance. Так вот, чтобы избежать помех, мы просто разводили эхолоты по разным частотам. Например, Lowrance работал на частоте 800, а Garmin в это время на 455, и помехи отсутствовали. Но вот два датчика от Lowrance на эхолотах прошлого поколения на данный момент так не могут. Если у кого-то есть соображения на данный счет, как можно решить эту проблему, пишите обязательно в комментариях и в нашей телеграм-группе сообщества рыболовов. Ссылку на группу найдете в описании. Что еще хотелось бы рассказать? Некоторое время назад Lowrance обещал добавить в программы сканирования коррекцию на базе акселерометров. У меня есть даже приятель, который тут же поспешил купить себе Precision 9, пока они не подорожали в связи с этим обещанием. В итоге через год продал свой Precision, так как Lowrance переключился на разработку HDS Pro и модуль S3100. Теперь остается надеяться, что к лету они все же выпустят обновление, в котором реализуют обещанную стабилизацию. Также будем надеяться, что Lowrance однажды все-таки добавит функцию помехоподавления, желательно с регулировками, как это реализовано у Garmin. Хотя это маловероятно. Хочу выразить отдельную благодарность нашему подписчику Дмитрию, который неоднократно нас консультировал и оказывал техническую поддержку каналу. Дмитрий, огромное тебе спасибо! А еще у вас имеется возможность поддержать канал донатом по ссылке в описании. А теперь подписываемся, ставим лайк и помните, дядя Вова плохому не научит. Пока.